Всем привет, с вами Сфера, и да, я редко появляюсь на этом канале, но я надеюсь, вы не против меня здесь видеть. Сегодня будет мой первый влог, и я придумала такую идею, что каждый из жителей нашего дома должен будет представиться своим прозвищем. Я надеюсь, что вам будет интересно это смотреть, но не будем затягивать, и давайте начнем. Кстати, желаю всем добра. Эй, Феликс! А, да, что-то случилось, сестрен? Да не, ничего, просто хотела попросить тебя представиться своим прозвищем. Прозвища у меня особо нет, но Зара называет меня Солнышком. Я думаю, это мило. Мне тоже кажется, что это мило. Спасибо большое. Ага, всегда пожалуйста, сестрен. И еще, если ты снимаешь, то хотела бы пожелать всем твоим зрителям добра. Варя! Можешь, пожалуйста, представиться своим прозвищем? Жаба, зеленка, лягушка, шизик, шизоид, шизанутая, варежка, вареник, заварка, долбанутая, краска зависимая, тиктокерша, блогерша, гитаристка хренова, не да, Алена Швец, лунатик, из этого еще следует прозвище оборотень, разноглазая и Билли Айлиш из-за цвета волос. Билли ведь покрасилась, это странно, но еще дофига, а так вспомнить дальше не могу. Спасибо за участие. Ром? Да, миледи. Можешь, пожалуйста, сказать свое прозвище? Меня почти никак, кроме моего имени, не называют. Но ты можешь звать меня жениться. Джулия. Да, что-то случилось, подруга? Не могла бы ты, пожалуйста, сказать свое прозвище? Инстасамка. Знаю, тупо. Все вопросы по поводу того, почему, зачем и как у меня появилось это прозвище, к Вару. Зар? А? Скажи свое прозвище, пожалуйста. Ну, наверное, я начну с любимых. Феликс называет меня Солнышком, это мило, я его тоже так называю. Еще кто-то называет меня Цветочком. Я считаю, что это очень мило во всех случаях, кроме случая с Вару. Ну и мои нелюбимые прозвища, которые мне как раз-таки дает Вару, их дофига. Можно все перечислять не буду, примеры таких, как Тряпка, Нюня, Нытик и так далее. Зар, ты вовсе никакая не Тряпка, просто он идиот, а ты милашка. Кира! Зачем так орать? Скажи, пожалуйста, свое прозвище. Знаешь что, я не собираюсь участвовать в съемках твоих тупых тиктоков. Это на 99,9% глупо. Зонтик. Что-то случилось? Скажи свое прозвище, пожалуйста. Меня очень-очень часто называют Зосик. И еще иногда Варя называет меня Зёзя. Это так мило. Кстати, если ты снимаешь, то всем хорошего дня. Вару. Чё надо, отвали, биполярка. Скажи свое прозвище, пожалуйста. Вареник. Эй, Габриэла! Что? А что если не я Габриэла, а ты Габриэла? Что если мы обе Габриэла? Но если мы обе Габриэла, то кто из нас настоящая Габриэла? А если мы обе настоящие Габриэла? Это надолго. Пик-пик-пик, пикуша, пикушка, пикушечка! Игнорируй меня, пожалуйста. Чё тебе надо, отстань от меня. Скажи свое прозвище, пожалуйста. Знаешь что, я не собираюсь участвовать в съемках твоих тупых тиктоков. У вас что, с Кирой на двоих один мозг? В смысле, ты что, и до Киры с этим докапывалась? Я тут уже несколько минут хожу, но до всех докапываюсь с этим, так что не парься. Так может, скажешь свое прозвище? Их мне дает только Варя, тотем бессмертная, типа, знаешь что, они меня безумно бесят, но она называет меня Пикап и Пикус. Пики. Отвали. Скажи свое прозвище, пожалуйста. Только если после этого ты отстанешь. Отстану, обещаю. Рогалик. Я надеюсь, что вам понравился этот влог. И напишите, пожалуйста, в комментариях, снимать ли мне еще такие влоги. А может быть, вы хотели бы видеть влоги от кого-то другого. Большое спасибо за просмотр и всем пока.